Каждый спортсмен от многого отказывается, чтобы делать свое дело. От социальной жизни и многого другого. Очень часто они в милях от дома. И часто у них возникает возможность ввязаться в дела, в которые не надо было бы ввязываться. FCA дает им возможность не отказываться от своей веры. Если ты студент и спортсмен, то с нашими расписаниями трудно найти время на церковь и на прославление Бога. Познакомившись с Крисом, я узнал, что он тоже был студентом-спортсменом. Это сильная штука, знать, что он уже через все это прошел. Он знает, как это, и может поделиться советом. Не просто как наставник, но как человек, который этим жил. For the longest time I had, like, felt alone Долгое время я боролась really в одиночестве why, и спрашивала себя, зачем. FCA, um, с тех пор, как я стала ходить на FCA, I, все изменилось. Крис показал мне, что со мной всегда Бог, и что к Богу можно прийти, что бы ни случилось. А кроме того, там всегда были Крис и Тим. И когда я сильно расстраивалась, или у меня были вопросы, на которые я усердно искала ответ, Крис и Тим находили этот ответ. И это помогало мне справиться с той сложной ситуацией. Крис был для меня отличным примером. В нем я увидел, что значит быть настоящим христианином. Видеть каждый день его работу, его постоянство в том, как он ходит с Богом, сильно воодушевило меня. Он стал для меня не только капелланом, но и примером для подражания. Я могу рассказать ему обо всем. Он помог мне в самых важных решениях в моей жизни. Я и люблю его как брата. Общаться с Крисом в FCA очень много значит для меня. В школе я ходил в церковь, а в колледже как-то отпал. Так что стало неловко появляться в церкви. Да и вдохновлялся я знаменитыми спортсменами и всем таким. Трудно подражать тому, кого ты не знаешь. А Криса я знаю и видел все то, что он делает. Какой он хороший отец и какой муж. И однажды я хочу быть таким же. У моей мамы нашли рак спинного мозга. Крис тогда был с нами. Он был с ней на каждой сессии химиотерапии и рассказывал об Иисусе людям в зале ожиданий. Я знаю, как много у него дел, но что бы ни случилось, он находил время поддержать нас. Один этот факт о многом говорит. Крис, для нас круглые сутки. Было такое, что я звонил ему среди ночи или очень рано утром, или в любое время дня, и он всегда отвечал. Неважно, чем он занят, у него такое сердце, он настолько хочет помочь. Он действительно заботится обо мне и стал как бы даже частью семьи и мне никогда не страшно рассказать ему, я такое сделал или такое чувствую, он не осудит меня. Неважно, что-то плохое, хорошее или странное, он меня не осуждает, а видит таким, как и есть, и любит меня, как Христос. Так что для меня он, знаете, как камень, на который можно опереться. Крис напоминает нам, что мы посланники Царства Божьего в университете потому что в больших вузах спортивные сферы могут быть очень эгоистичным миром. И я считаю, что его еженедельное изучение Библии и наставления помогают нам держать все это в перспективе. Потому что в нашем деле тренеры помогают тренерам, а игроки помогают игрокам. А мы не хотим жить по такому шаблону. Мы хотим и об игроках позаботиться, хотим помочь другим. И он напоминает нам об этом. Как у тренеров, у нас очень нагруженный график, часто работаем вне города, так что нужно иметь базу, куда можно вернуться как домой. Я вот хожу на изучение Библии по средам с другими тренерами, и это очень хорошо иметь такую группу, чтобы собираться вместе и прославить Бога. Простенько так, особенно после стрессовой недели, мы просто собираемся и делимся, как прошла неделя. Ведь не каждое воскресенье есть возможность попасть в церковь. Я не чувствую в этом вины, но в этих случаях мне не хватает церковного общения. Так что хорошо иметь такое общение по средам. Да, если получается попасть в церковь в воскресенье, все равно это важно. Бывает, неделя начинается не лучшим образом, а собрание в среду помогает мне с этим справиться. Когда я встретил Криса, я был одиноким, даже среди других людей. Но с Эвсеей моя жизнь изменилась. Я, я тогда запутался в вещах, в которые не нужно было ввязываться. Я из разбитой семьи, из бедной. Но у Бога был план для меня, и Он спас меня от греха. Люди, которые никогда не знали Христа, никогда не видели Христа, теперь могут видеть Его каждый день. Из-за FCA и таких людей, как Крис, люди, у которых никогда не было причины идти за Христом, теперь имеют такую причину.